11 октября. Опять на болоте. Ну, ситуация стабильная. Наверное, роликов больше снимать не буду. Максимум, если что-то появится, какие-нибудь грибы. Грибов нет. Вот. Нацарапал кое-как 3 литра клюквы. На трассе сейчас в основном где-то еще бруснику откуда-то издалека приносят. Ну, цены стабильные. 150-200 рублей литр. У нас на центральном рынке в остановке по 200 рублей литр продают. Черника. Ой, черника говорю. Клюква, брусника. Ну, а мы тут на отшибе, как говорится, ну, 150 минимум. Вот. Так, больше тут, в принципе, рассказывать нечего. Погода опять что-то портится. Днем до плюс 10. Грибы не растут. В общем, только клюква, брусника. Ну, так, до морозов будет. Больше тут рассказывать нечего. Поэтому, скорее всего, последний раз ролик вставляю. Так что видео сезон свой заканчиваю на этом. До скорых встреч, до будущего года.